Всем привет! Сегодняшнее видео посвящаю ответам на многочисленные вопросы, возникшие после размещения видео «Новогодний камин». Начнем по порядку. Камин сделан из обычной картонной коробки. Одна коробка из-под телевизора, другая из-под какой-то техники. Второе. Камин разбирается на 3 части: верх, топка и основание. Третье. Размеры камина. Верхняя часть. Ширина 30, высота 18, длина 85. Топка. Ширина 20, высота 58, длина 85. И основание. Ширина 30, высота 18, длина 85. Основные кирпичи размером 8 на 18 сантиметров. Камин покрашен обычной белой интерьерной акриловой краской с добавлением колера. Топка покрашена красной акриловой краской, также с добавлением колера. Между кирпичами эффект сажи создавали черной акриловой краской. Этой же краской, кстати, была покрашена и решетка. Она сделана из обычной газеты. Для придания реалистичности запатинировали акриловой бронзовой краской. Украшение камина максимально простое. Деревянные игрушки, елочные шары, елочная гирлянда. В топке камина лежат настоящие дрова. Под ними елочная гирлянда. Дрова горят, но вот уже второй год не сгорают. На этом все. Экспериментируйте, удивляйтесь сами, удивляйте окружающих. С вами была Лена. Пока-пока.